Угощайтесь. Классная лисичка. Видите, провожу. Друзья, наконец-то нам сегодня повезло. Видите, какой. Залезли в бурелом и, вы знаете, подметили такую вещь. Но вообще супер. Друзья, наверное, улыбнулась удача. Дорогие друзья, добро пожаловать на канал Мир, природа, жизнь. Сегодня нас ждет с вами вот такой прекрасный осенний лес. Мы решили немножко пойти против правил и чайка выпить прямо с утра, потому что даже чуть-чуть, кажется, подмораживает, хотя градусов 10. Ну вот, дорогие друзья, за удачный поход. Так, вышли мы вот на такое вот болотце. Вот. И здесь есть брусничка. Вот она какая. Пособираем немножко бруснички. Вот она очень спелая, красивая. Получается, сейчас у нас середина сентября месяца. О, кстати, там какая-то норка. Интересно, никто не выпрыгнет на меня? Вроде никого нету. Вот. И сейчас самая спелая ягодка. Наверное, даже она еще будет в октябре спелая. А может, даже и в ноябре. Так, ну тут, конечно, я уже, наверное, кто-то пособирал, потому что особо немного. Вот какие грибочки. Видите, беленькие, интересно. Так. Все-таки пойду я от этой норки куда-нибудь подальше. А вот какой грибок. Посмотрим. Наверное, старенький будет. А, да, видите? Вот уже такой. Такой, конечно, мы не будем брать. А вот сколько шишек. Целая куча. Наверное, белочки здесь живут. Прямо шишек наскладировали очень много. Вот. О, там дальше брусничка. Надо идти за брусничкой. Вот это вот ландыши. Тоже можно спутать с брусничкой. Это вот такие плоды у ландышей, видите? Вот такие они крупные. Коробочки. Ягодки еще в росе. Ну, пока немножко я насобирала. Вот еще какой-то грибок. Грибы уже старенькие, конечно. Вон они какие становятся. Вот. Все, то есть они гниют, и от них ничего не останется совершенно. Только
останутся в земле споры для размножения. А вот он какой-то классный гриб. Ну-ка, сейчас мы посмотрим, что это за грибок. Ой, это, конечно, сыроежка, но классика жанра. Видите, червивая. Такой тоже не берем, конечно. Угощайтесь. Дорогие друзья, а я вот заметила, наверняка это первый рыжик. Вернее, второй. Мы уже один заходили на этот сезон. Сейчас посмотрим, рыжик это или нет. Так. А, нет, наверное, это, скорее всего, просто волнушечка. Да, это волнушка. Видите, здесь немножко опушек еще по краям есть. То есть вот такая вот она. И уже червивая. Такую не будем брать. Так. Среди брусничника у нас тут притаился какой-то грибок. Ну, скорее всего, это будет старенький гриб. Посмотрим. Да. Видите, он уже такой старенький, червивенький. Ну что ж, оставим его здесь. Может быть, найдем кого-нибудь помоложе. Вот она какая. Классная и крупная брусничка, смотрите. Вот. Это она такая спелая. Попадаются, конечно, не спелые ягодки. Брали с собой маленькую емкость. Но, походу, наверное, мы здесь задержимся. Придется подсобирать просто в пакет. Они ягодки очень твердые и не мнутся. Поэтому бруснику вы можете собирать в любой пакетик. Она очень хорошо доедет до дома. Так, посмотрим. Ну, скорее всего, конечно, видите, какой большой.
Скорее всего, он уже будет, ну да, все уже плохой. Видите, червивый. Осень. Как-то сейчас редко где крепенький грибок найдешь. Так. Ну что ж, будем искать. Вон какой мухоморчик притаился. Красивый. Все елочками заросло. Еще мухоморчики. Вот они какие белоснежные грибочки, смотрите, есть. Ну вообще красота. Так, вот здесь какой-то перекресток. Ну, красота какая, смотрите. Вот сейчас попробуем с вами пройти вот по такой траншее. Это противопожарный ров. Поищем здесь. Так. Осень, листочки падают. Вообще красивый лес. И надо бы нам еще какие-нибудь грибочки найти. Ну, дорогие друзья, там, кажется, видите, кто-то обосновался из туристов глубоко в лесу. Видите, чей-то туристический лагерь. Но мы туда не пойдем. Возможно, сейчас они придут. Не будем нарушать. А вот там вот бутылки для воды лежат. Смотри, сколько много бутылей для воды. Яблоки. Там, наверное, ребята обосновались, наверное, туристы. Но мы, конечно, туда не пойдем. Пойдем обратно.
Так, вот она, лисичка попалась. Ага, это уже никакая. Так, а вот здесь вот ее подружки, сестрички. Смотрите, какие красавицы. О, какие красивые. Вот. Ну, такие, конечно, берем. Крепенькие, хорошенькие. Классные лисички. Вот. Красивые, правда? Супер. Так, а вот тут что за грибочки у нас? Ага. Наверное, такие маховички. Видите, какие? Вот он, маховичок. И действительно, у него, наверное, от слова мох. Прям, видите, провожу, как по мху. Вот, точно, как мох. Но уже червивый, видите? Вот. Пусть он здесь лежит и размножается. Вон еще один такой красавчик. Еще. Ну, мы их не будем даже трогать. Так, дорогие друзья, а здесь у нас, смотрите, лисички. Так, и вот она, очень красивая, да? Вот, еще лисичка. И вот она, красавица. Вот она, красавица. И еще одна, видите, рядом уже вот такая. Все, а это еще хорошая. Дорогие друзья, смотрите, еще один маховичок. Вообще классно, да? Там пусть он сидит, мы его не будем трогать. Мы пока охотимся только за лисичками, сестричками. Вот. Так, а вот это вот у нас, ну, тоже пойдет. Такая осенняя лисичка. Классная. Так, а вот он, красавец, боровичок. Ну, наверное, ему уже все, конечно. Так, где-то еще впереди видела. Эх, жалко. Да, это уже грибочка, шляпка прозрачная. Поздновато мы им пришли. Если бы чуть раньше, боровичок был бы бодрячком. Друзья, наконец-то нам сегодня повезло. Смотрите, какой классный боровичок. Вот он какой. Классический. Сейчас мы его посмотрим. Аккуратненько достали. Да, вообще шикарный. Так, сейчас посмотрим, может быть, еще здесь где-то будет. О, какой, смотрите. Так, а вот этот вообще красавчик. Тоже красавчик, смотрите какой. Видите? Вот. Рядом шишечка еще вот такая. Вообще классно. Да, тоже чуть постарше. Ну, вот такие вот боровички классные. Пойдут нам сегодня копилочку. Вот. Шикарные. Вышли к речке. Вот. Вот такая река внизу. Шли по незнакомой дороге. Вот видите, корни какие тоже от дерева здесь лежат. Сейчас попробуем спуститься. Посмотрим. Река у нас здесь сено. А, понятно. Друзья, она очень заросшая. Туда просто нереально сейчас пробраться к самой речке. Так. Тот грибок уже старенький здесь лежит. Залезли в бурелом, и вы знаете, подметили такую вещь. Лежит много деревьев, прямо с корнями, видите?
И все в одном направлении, по направлению к реке. Вот как все равно лет 70-100 лет назад как какой-то потоп здесь повалил. Вот очень интересно, смотрите. Вот они. Все деревья в одном направлении лежат. Вот какой бурелом здесь. Вот, что это может быть? Вот весь лес вот так. А на его месте уже вырос новый лес, получается. Вот видите, какой бурелом. Прям в одном направлении все деревья лежат. Как все равно здесь что-то произошло. Именно с корнями, не то, что это подрубку про какую-то. То есть это глубоко в лесу находится все. Вот видите, корни. Вот, дорогие друзья, забрались мы в какие-то дебри. Здесь, кстати, были боровички, но уже старенький боровичок. А так они, по идее, были. Фу, ну наконец-то куда-то вышли. На более-менее ровное место. Тут уже повеселее. Так, вот какие-то грибочки у нас здесь. Ага. Сыроежки. Совсем старенькая сыроежка. Видите, что с грибом становится? Полностью исчезает. Это у нас сыроежка. Кто, интересно, кусал. Ну, классика жанра, видите, червивая. Вот. Червячки здесь уже, конечно, хорошо поработали, поэтому оставляем ее здесь. Ну вот на пути встретился еще один красавчик. Посмотрим, такой ли он красивый, как кажется. Ну, дорогие друзья, ну да, он красивый. Вот, смотрите, чистенький. Тоже такой возьмем. Но вообще супер. Вот он какой. Сейчас посмотрим. Шляпка коричневая и сам такой крепенький. Да. Ой, здесь червячок у него, смотрите. Червячок. Ну, вот еще два красавчика. Вот он один, а вот он второй. Ну что, с какого начнем? С этого или с этого? Ну давайте, ладно, с маленького начнем. Так. Вот он маленький. Ну пойдет, правда? Пойдет.
красивый. А вот это у нас второй. Ну, как вам сказать? Ну, этот уже, наверное, не пойдет, друзья. Этот уже все. Хотя вот чистенький. Ну, не знаю. Сейчас подумаем. Ага, опять чья-то норка. А вот тут сыроежка. Ну, наверное... совсем она, видите? Никакая. Так, сейчас где-то тут еще я видела грибочки. Вон они впереди. Посмотрим, что это. Ага. Ну, по запаху приятно. Вот, честно говоря, не знаю, что это за гриб. Если знаете, пишите в комментариях. Вот такой. И их здесь, дорогие друзья, очень-очень много. Вот они прям, видите, шляпки растут. Вот так. Так, вот еще какой-то грибок. Это, наверное, просто... Это сыроежка или волнушка? Такой. Волнушка. Дорогие друзья, а это наверняка нам повезло. Вот на такой вот лесной дорожке, видите, мы нашли, скорее всего, это рыжики. Сейчас мы посмотрим, что же это за грибки. Смотрите. Смотрите, это рыжик. Только посмотрим, может быть, он червивый. Наверное, червивый, да? Жалко. И вот это тоже. Ребят, ну и это червивый, видите? Вот да чего ж хороший гриб. Ну хоть бы один грибок целенький, знаете, ароматный какой. Вот еще, видите, но здесь старенькие рыжики. Посмотрим, может, хоть одного молодца. Эх, ребят, ну смотрите, настоящие рыжики, но червивые. Ну жалко. Ну может еще найдем. Эх. Друзья, наверное, улыбнулась удача. И мы нашли, смотрите, какой молоденький рыжик. Сейчас посмотрим, какой он у нас. Червивый будет или нет. Ну, ребят, это отлично. Даже не буду его дальше резать. Смотрите, классный какой. Видите? Вот здесь морковный ободочек. И сам еще молоденький. И червячков нету. Вот, друзья, сварим много-много картошки и положим один вот такой рыжик. Вот, класс.